Итак, народ, короче, Mazda Tribute. 2 месяца катаюсь со стуком, не знаю, что за дела. Сейчас я заведу. Некоторые говорят коленвал, некоторые распредвал. Вот, завожу, машина холодная, лампочка сразу тухнет. Все, давление масла нормальное. Открываю капот. Что за хреня, не знаю. Уже 2 месяца езжу. Был бы коленвал, уже бы заклинил давно. Кто знает, подскажите, что делать. Мне хочется просто бабки выкидывать. Непонятно кому отдавать. Вот движок на холодную работает. Нагреется, начнет стучать. Кстати, выхлопная. Просто пар. Цепь поменял, звезды, натяжители, башмаки, все полностью ГРМ поменял, свечи новые стоят. Не знаю, что стучит. Движок маленько бывает чуть-чуть колбасит, но это... А так вот что за стук. Ну, 4000 уже наездил на ней с таким стуком. Сейчас чуть-чуть нагреется. Вот 193, а было 189 тысяч. О, начинает постукивать. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Подскажите, что нужно делать? Всем спасибо.